К удивлению жаждущей продолжения банкета и громких заявлений публики саммит сыграл лишь первый акт, после которого дирижер санкционного спектакля Дональд Туск лаконично подвел итоги. Темы для обсуждения кончились. Вопросы, на какие именно темы говорили, от журналистов не последовало. Они наверняка просто посчитали, сколько раз из уст политических тяжеловесов прозвучало слово Россия. Нам нужна стратегия в долгосрочной перспективе. План на годы вперед. Мы должны быть реалистами. Надо относиться к этому как к долгой продолжительной игре. Наша стратегическая проблема России, а не Украина. Самое сложное для нас – это подход России не только к Украине, но и ко всей Европе. Резона для смены тона заявлений у председателя более чем достаточно. Санкционные амбиции Брюсселя уже положили на лопатки большую часть общеевропейской экономики. Сработал принцип Айкидо. Сила удара обернулась болезненным синяком для самих нападавших. Цифры не в пользу Европы. Ущерб 40 миллиардов евро. С такими потерями глава Еврокомиссии Юнкер выворачивает карманы перед просящим еще 2 миллиарда евро Киевом. Мол, денег уже нет. Еврокомиссар по политике соседства и переговорам о расширении Йоханнес Хан отметил, что Брюссель готов оказать помощь Украине, но только в обмен на конкретные результаты реформ. Такова же и позиция самой крупной европейской экономики, ФРГ, глава которой, фрау Меркель, тоже неожиданно пошла, вопреки свойственной ей в последнее время риторике. Если российский президент говорит, что он выступает за обеспечение территориальной целостности Украины, надо принять это на слово и сделать так, чтобы это было реализовано. Я думаю, мы сможем существенно продвинуться по выполнению минских договоренностей. Мы должны быть открыты к таким шагам, поскольку Россия и Украина тесно переплетены экономически. В трибуне госпожу Меркли проводил уже ставший постоянным спутник Франсуа Алан. Гнев на милость – это не тактика Парижа. Однако после заявлений влиятельных соседей позиция главы Пятой Республики меняется стремительно. Я, Ангела Меркель и другие европейские лидеры намерены продолжать диалог с Россией. Его результаты, возможно, мы все увидим уже весной. Мы все хотим добиться быстрого прогресса, поэтому причин для усиления санкций я не вижу. Прокрустого ложа для Аланда это, конечно, вопрос Мистралии. Чем больше растягиваются сроки их передачи, тем больнее французскому кошельку. Убытки уже перевалили за 3 миллиарда евро. Однако ни финансовая лихорадка, ни массовая ликвидация рабочих мест на верфях в Сен-Назере уже уволили в 800 сотрудников не останавливает Елисейский дворец. Нерешительность и робкий взгляд по сторонам сначала на Вашингтон, затем на Берлин. Обстановку окончательно разряжает Матео Ренци. Его Италия уже многое потеряла по воле Брюсселя. Эмоции в речи – это не только горячий пенинский нрав. Этот выбор для Европы крайне важен. Выбор новой ступени диалога с Россией. Новые санкции абсолютно точно нет. Вопрос об изменении санкционного режима в отношении Москвы отложен пока что до весны будущего года. Однако уже сейчас европейские лидеры понимают, сорваться с океанского поводка можно лишь став единым целым и нормализовав полюса влияния Москвы и Вашингтона.